Всем привет! Сегодня хочу рассказать про проблему, возникающую у владельцев Nissan X-Trail T32. Проблема возникает какая? При движении машина на ухабах, лежаках и так далее, в основном даже на ямках, в большей степени издает скрип, скрежет, сверчки, чего угодно в багажнике. Смотрел видео на эту тему. Советуют, что снять обшивку задней двери. Сейчас покажу вот эту вот. Вот она, обшивка. Она снимается легко. Тут надо, главное, где-то подцепиться с краешку и снять ее с пистонов. Пистоны снимаются легко, вставляются также легко. Это я все сделал, снял. Все чопики, которые там соединительные электрики, проложил небольшой прокладочкой, и все, они перестали как бы шуметь. И это мне, в принципе, не помогло. Дальше также видео смотрел, возникают проблемы вот с этими сидушками задними. Тут какие-то опоры начинают скрипеть там внизу. Опоры и начинают скрипеть. Тоже не нашел в этом проблемы никакой. Домкрат. Домкрат тут вообще надежно зафиксирован. Не скрипит, но болтается. Ничего страшного в этом нет. То есть при движении скрипов никаких не возникало. Что в итоге мы сделали? А мы сделали следующее. Смазали замок. Вот этот вот замочек. Хотя он был в смазке полностью. Возможно, она подсохла. И вот здесь вот, в этом месте, сейчас я вам покажу. Подцепили вот так вот. И отрегулировали вот этот вот кронштейн. Вот этими болтами он притянут. Мы их оттянули. Немножко туда придвинули вперед, чтобы был прижим замка. И назад затянули. Проблема возникла, наверное, в следующем, что вот эти вот уплотнительные резинки по всему контуру, они уже промялись. И при том, как багажник припирает их, они прослабляются. И чтобы был прижим сильнее, подвинули вот этот кронштейн. И проблема испарилась сама собой. Так что это еще всем наводка. И еще одна причина проверить свой автомобиль. Все. Всем спасибо. Всем пока.